Добрый день, дорогие мои. Я возвращаюсь из города, и у нас тоже метель и заносы. Но я отвечу на пару ваших вопросов. И первый вопрос: почему мы не обращаемся к патриарху? То есть вы все время пишете мне, что давайте соберем письмо патриарху, давайте напишем патриарху, и спрашиваете меня, почему мы к нему не обращаемся. Ну, во-первых, дело уголовное. С него все началось. Патриарх влиять на дело уголовное никак не может. Это раз. Во-вторых, мне сказали, что он очень болен. В последнее время он не появляется или появляется очень кратко, и поэтому к нему, в общем, сложно обращаться, он сам в тяжелом состоянии. Третье, что мне сказали, это то, что у него теперь вот глава, можно так сказать, администрации патриарха, то есть по делам заместитель Дионисий, епископ, он когда-то приветил нашего теперь митрополита Иосифа, и митрополит был у него келейником, то есть они свои люди. И поэтому мне говорят, что обращаться бессмысленно, поскольку все равно он не даст его в обиду. Ну, это вот такие доводы, которые идут со стороны. А из моего опыта я знаю, что обращения к патриарху, они не доходят. Если не захочет этот управляющий делами, чтобы они до него дошли, то он их никогда и не увидит. Я сам в свое время писал с пяток, наверное, этих писем, и когда шло дело на меня, и после некого суда писал, чтобы патриарх сам разобрался. Не, они все остаются в канцелярии, из канцелярии приходят издевательские, значит, ответы, и они не доходят никогда до патриарха, если это не нужно управляющему делами. Так как здесь мы видим, что похоже, что ему не нужно этого, то они никогда до патриарха и не дойдут. И сам он об этом деле может и не знать. В интернет он, конечно, не ходит, и какой-то Чихачева его вряд ли просто так интересует. Да и неизвестно, будет ли он что предпринимать, поскольку все-таки вот когда ставятся епископы и митрополиты на кафедры, у них здесь начинается внутренняя жизнь. Они имеют отношение с государственными органами свои, они имеют отношение с другими органами свои, и поэтому патриарх редко в это вмешивается, а, честно говоря, мы не видели пока ни одного случая его вмешательства. Если еще есть какие-то не сразу такие, как епископы, решения от церковного суда, от главного церковного суда, то ведь патриарх я не видел ни разу ни одного его решения в защиту какого-то священника. Вот, и поэтому я не вижу возможности к нему обращаться и какую-то пользу иметь. Закончится уголовное дело, ну, можно будет что-то, может быть, и написать, но оно может не закончиться никогда, поскольку обвинения фиктивные, на мой взгляд, свидетели неадекватные, на мой взгляд, поэтому с хорошим адвокатом это дело можно годами тянуть, и годами оно не закончится. Так что давайте, как идет, так и идет. Сейчас контролирующий орган — это Следственный комитет Бастрыкина. Вот туда и можно писать. Ну или в Ивановский следственный комитет, хорошие свидетельства об отце Иоаннике тоже можно послать. Вот мой ответ. Здоровья всем, радости. Аминь.